Добрый день, дорогие во Христе братья и сестры! Вас от всего сердца я поздравляю с Днем Святой Троицы, с Днем Святой Пятидесятницы, с Днем Сошествия Духа Святаго на апостолов, с Днем Рождения Святой Церкви. День Пятидесятницы так называется, потому что в этот день Дух Святой сходит на апостолов. Нужно обратить наше внимание, как говорит известный православный проповедник, протарей Георгий Климов, что День Святой Троицы – это особое событие в жизни Церкви. Человек в раю, еще до грехопадения, находился под особым покровительством Божиим. Он был покрываем особой благодатью Божией. И эта благодать Божия просвещала и освещала его. Но в момент грехопадения эта благодать Божия оставила человечество. И отныне весь Ветхий Завет – это бесплодные попытки как-то приблизиться к Богу. Лишь только иногда эти попытки, и то по воле Божией, увенчались успехом. Через святых пророков Господь Бог являл людям свою волю. Но тем не менее – Благодать Божия не присутствовала в человеке, в церкви как таковой не было. Человек все-таки чувствовал свою Бога оставленность. Господь наш Иисус Христос спас человека, указал нам путь соединению со Святым Духом. Недаром сегодня в евангельском чтении мы слышим слова Господа Иисуса Христа. Это Евангелие от Иоанна, 7 глава. «Кто верует в Меня, у того, как сказано в Писании, из шрева потекут реки воды живой». Все сказал Он о Духе, которого имели принять верующие в Него. Ибо еще не было на них Духа Святаго, потому что Иисус еще не был прославлен. Вот это немаловажный момент. Даже в то время, когда Господь Иисус Христос проповедовал, мы видим, Духа Святаго еще не было в церкви, не было еще той живительной, спасительной силой, научающей и просвещающей. Но Господь Бог и Своим ученикам давал обещание, чтобы они не удалялись из Иерусалима по Его вознесении, а чтобы ждали, когда на них сойдет Дух Святой. И это событие совершается. Оно описывается уже не в Евангелии, а в книге «Деяния святых апостолов». Во второй главе мы читаем, что когда ученики Христовы вместе находились в горнице с утра, послушался шум как бы от сильного ветра, и как вот крыло кровля дома распростерлась, разверлась, и на них сошел Дух Святой в виде огня и остановился над Божией Матерью и над каждым из апостолов. И все исполнились Духа Святаго, то есть почувствовали себе необыкновенную силу, почувствовали себе способность провозглашать Слово Божие, ибо до этого апостолы были, по сути дела, лишь скромные слушатели, они со страхом Божьим внимали словам Христа, не все до конца понимая. А здесь уже они становятся проповедниками Христовой истины. Им в конце концов открывается та полнота божественного подвига, божественной любви, та полнота жертвы Христовой, которую Господь совершил. И мы видим тут же проявление этой благодати Духа Святаго. Ибо апостолы тут же чувствуют в себе призвание, призвание выйти на проповедь. И они движимы вот этой благодати Божией, тут же выходят на кровлю дома и начинают проповедовать, проповедовать о Христе. Обратим наше внимание на проповедь апостолов – это было не просто некое получение о нравственности. Ведь, как правило, когда начинают рассказывать о каком-то новом учении, в первую очередь касается нравственной стороны. Но в данном случае для апостолов это было вторично. Апостолы в первую очередь рассказывали о том, что они видели. И центр их проповеди... Это было то, что Христос воскрес из мертвых. И мы видим, что эта проповедь проносит огромный плод. Многие люди, которые были даже пришельцами в Иерусалиме, они, может, и не слышали о Христе, да, или слышали так, лишь только краем уха. Они и не видели Христа, но эти слова апостолов их потрясают. Кроме того, апостолам дам дар проповедовать на разных языках. И каждый пришлец в Иерусалим и из Греции, и из э, Малой Азии, и из Африки, из Европы, из Рима слышит свое наречие. Он понимает святых апостолов. Много людей слышали апостолов, хотя понятно, что раньше не было ни микрофонов. Не средств коммуникации, но всем было ясно, о чем говорят эти мужи. И в этот первый день крестилось пять тысяч человек. Таким образом и родилась наша Мать Церковь. Господь Иисус Христос говорит еще в Своей проповеди, ждаждущи, приходи ко мне и пей. Это значит, что. Дух Святой сходит не на каждого человека, а лишь только на того, кто жаждет Бога общения. Ибо без Бога мы одиноки, без Бога мы не можем ничего. И поэтому, если мы желаем насытиться Духа Святаго, нам необходимо участвовать в церковной жизни, участвовать в церковных таинствах. И поэтому и совершаются вот эти таинства – от слова «тайна», то есть они совершаются не только внешним неким видом, это не просто обряды, красивые обряды, которые совершают священник, а и Дух Святый невидимо присутствует среди людей. И каждый православный христианин, сначала он крестится во имя Отца и Сына Святого Духа, потом его помазывают святым миром, на него сходит благодать Духа Святаго и затем он имеет возможность пить от этого источника, источника церкви. А мы пьем когда? Когда молимся в храме, когда исповедуемся и причащаемся святых христовых тайн, когда освящаем себя этой великой божественной благодатью. Когда растение, дорогие братья и сестры, долго не поливать, то оно иссыхает, может и погибнуть. Также и человек, если он долго оторван от церкви, то неизбежно его душа иссыхает. И человек чувствует духовную жажду. От этой духовной жажды мучается. Лекарство только одно. Нужно обратно вернуться. Вернуться в дом Божий. Вернуться в святую церковь. Недаром, когда архиепископ совершает богослужение. Он сравнивает верующих людей с виноградом, а церковь с виноградником. Он осеняет свечами народ и говорит, чтобы Господь Бог презрел и благословил виноград сей. А каждый из нас – это маленькая виноградинка. Что будет, если вот эту виноградинку оторвать от лозы, она неизбежно начинает сохнуть, гнить и в конце концов пропадает, погибает. Также и нам нужно помнить, что ни в коем случае нам нужно стараться себя не отделять от святой церкви. В мире много искушений, в мире много соблазнов, много дел, казалось бы, все дела не переделаешь. Но поэтому, дорогие братья и сестры, будем помнить, что есть такая уловка дьявола отвлечь человека от главного через мирские дела. И поэтому, сколько б много дел не было, сколько б много не было у нас разных проблем, никогда не будем забывать о главном, о молитве. Будем спешить в храмы Божии. Тем более сейчас у нас есть такая прекрасная возможность когда храмы открытые, храмы строятся, любой человек может, так сказать, удовлетворить свои религиозные потребности, прийти свободно в храм Божий. Так было не всегда. Будем ценить эти моменты и пить этой животворящей воды от Духа Святаго. Всех вас поздравляю с Днем Святой Троицы, с Днем Рождения Святой Православной Церкви.